Під Час пленарного засідання чергової 37-ї сесії Жовтоводської міської ради, яка відбулася в середу, 21 серпня, доповів про роботи на ТЕЦ орендатор, директор товариства компанії енергопрогрес Григорій Куденко, Коли ставився вопрос о том, щоби в роботу жовтоводської ТЕЦ значить поставлено, Анатолию Владимировичем требование создать здесь, на территории желтых вод, предприятие, которое будет контролироваться городским советом, городским исполкомом, городской налоговой, прокуратурой и другими правоохранительными органами по всей своей деятельности при восстановлении работы Желтоводской ТЭЦ. Значит, мое руководство пошло на это, и здесь было создано предприятие, зарегистрировано, оно здесь функционирует и работает. Ну, в отличие от Юрза значит, мы приступили не к разборке, а к ремонту и восстановлению Желтоводской ТЭЦ. И вы уже знаете, что вот недавно был юбилей, 55 лет Желтоводской ТЭЦ. Я думаю, мы и с вами доживем, я не знаю, значит, но ну я думаю, может, и я доживу хотя бы до 75-летия. Значит, что мы делаем и как мы делаем? Спасибо большое городскому голове, спасибо городским депутатам, тем, что поддержали наше предложение. Мы выдержали все полагаемые по закону процедуры и взяли в аренду оборудование как индивидуально вызначенное майно, а так и нерухомое майно некоторые взяли в аренду сроком на 40 лет. И вы утвердили эту сделку. Кроме того, налоговая значит, администрация продала часть зданий, который выкупил наш учредитель вот, значит основных средств и оборудования, которые тоже находятся у нас в аренде, и мы занимаемся сейчас ремонтом, восстановлением этих зданий, сооружений и этого комплекса. Что мы сделали на настоящее время? Первое, в соответствии с договором, который у нас был, значит мы обязались, значит организовать 65 рабочих мест. Уже на сегодняшний день мы имеем 37 рабочих мест, занятых жителями желтых вод. И у нас успешно работают люди. Единственное, что, как я уже выступал значит, по телевидению, мы только не берем пьяниц, тех, которые приходят на 2-3 месяца, а потом опять стать в службу субсидий и получать опять пособие. Вот, таких людей мы не берем. Вот. Ну, иногда от них избавляемся, иногда просто не берем. Нормальных и хороших берем. Я хочу вам сказать, что у вас здесь в желтых водах, у нас здесь в желтых водок, потому что я сюда собрался навсегда, я здесь и квартиру купил уже, вот, значит, и буду местным жителем, еще на этом будет больше. Между прочим, очень хороший город, и значит, молодежь, которая приходит к нам на работу, в отличие от, ну, я уже, видите, человек в возрасте, у них живые глаза, понимаете? Они и с высшим образованием, и с техническим образованием, и закончили школы, ПТУ и прочее, значит единственное рассчитываются те, которые уезжают куда-то в институты поступать и прочее. Вот. Ну и еще одно, что я прошу молодых людей, которые приходят, гарантия, если кто не сдал тестирование, внешнее тестирование на поступление в институт, обязательно, чтобы сдали, а те, кто захочет идти в высшее учебное заведение, это насильно заставляют, чтобы они, значит, мы им проплатим обучение, дал им суды. Даром ничего не будет, но суды на обучение мы дадим. Поэтому мы хотим готовить здесь персонал свой собственный, персонал желтых. Вод. Что мы собираемся делать и что мы делаем? Мы вместе с нашими соучредителями, вот с Натальей Леонидовной, ездили в Китай, смотрели там подобные значит, электростанции, смотрели установки ВУД, значит, ездили, кроме этого, по России, вот, в Казахстане были. Значит, мы смотрели, какое же оборудование здесь ставить. У нас здесь особо тяжелые условия по экологии рядышком ГМЗ, рядышком кислотка, отсутствие, значит, золотвала, потому что он полный, и самое главное еще мне очень не нравится, что недалеко от золотвала находится жилье. Поэтому нарушать экологию нам никто не даст, никто не запретит, ну, никто не разрешит. Поэтому кроме того, Украина подписала конвенцию по особо жестким требованиям экологическим для подобных ТЭЦ. И нам просто не дадут начать работать, если мы не выдержим эти требования. Поэтому мы, значит, сейчас уже, значит, один котел демонтировали. Но ну, комиссия горсовета ездила, смотрела. Значит, все, как мы делаем. Мы ни одной железки не сдаем металлолом. Никто на этом не зарабатывает. Каждый, каждая трубочка у нас пломбируется, ложится, используется только по назначению. Если ее нельзя использовать в котле, мы ее используем для ограждений, силовых конструкций и прочее. Это все видели ваши депутаты, и мы это все показывали по телевидению. Значит, мы рассчитываем значит, к следующему отопительному сезону, если не будет никаких катаклизмов, в наше время можно только надеяться не к этому, а к следующему отопительному сезону, потому что мы слишком долго сюда заходили. Законодательство наше требует выставить на торги, значит, прождать время, потом трудности были, потому что все это имущество было в налоговом залоге, опять оттуда не могли выбраться. Сейчас другое имущество находится еще в залоге у юстиции и так далее. Нам очень тяжело пройти не столько работу, сколько все эти, будем говорить, козни юридические особенности нашего ридного законодавства. Но ничего, я думаю, мы все это с вами вместе победим, все это преодолеем. Мы уже сейчас приступили к расподелу земельных делянок в соответствии с законодательством. Очень большое спасибо. Анатолию Владимировичу и депутатскому корпусу за понимание оказания помощи. Но я думаю, что тому отопительному сезону все-таки нам удастся запустить один или два котла, турбину, хотя бы одну или две, обеспечить теплом город на, в худшем случае на тех же условиях, в которых вы сейчас имеете, без дальнейших повышений стоимости тепла. Вот. Второе, мы хотим вырабатывать электроэнергию и продавать ее в энергорынок Украины и поставлять местным потребителям. Значит, насколько это все нам, ну, пока законодательство это позволяет, но сейчас новые веяния закона о реформировании энергорынка могут внести некоторые трудности. Вот. Но ну, я думаю, не будет больших трудностей. Я думаю, мы все это постараемся преодолеть. Во всяком случае, мы вкладываем очень серьезные деньги в это. И вот эти слова о том, что ТЭЦ там 5 миллионов вложила, там 2 миллиона, это чистейшая правда. Мы еще планируем в этом году еще не менее 5 миллионов, 7 миллионов вложить в эту ТЭЦ. Это по меньшей мере. Вот. И я думаю, что к концу, значит, к началу следующего отопительного сезона мы выйдем с работающей станции, хотя бы частично. Если бабушка Клава сегодня поставила водогрейку, и она уже успокоилась, и не даст никому пробить ей стеночку, поставить другой счетчик, сделать что-то по-другому, это один вопрос. Второй вопрос. Резкое подорожание стоимости за электроэнергию может привести к тому, что она сама попросит, поставьте нам подайте нам горячую воду. Все будет зависеть, все, как учили в институте, спрос, предложение, цена, оно должно быть сбалансировано. Я привозил Анатолию Владимировичу проекты, я в свое время, будучи генеральным директором Донецкого энергии в городе Дебальцево, Значит, на микрорайоне Восточном построил электрическую котельную на 12 мегаватт с подачей горячей воды и тепла жителям. Единственная трудность была, когда они начали все краники вкручивать в батареи и воровать воду. Они просто не понимали одного, что каждый дом индивидуальный, и как только она открутила себе ведро, на верхнем этаже ведра уже не хватило. По методам сжигания, по способам сжигания и все вопросы по экологии, мы будем работать с водоугольным топливом и с вихревым сжиганием топлива с, в связи с отсутствием золотвала и невозможностью нарушать экологический режим, обеспечивая более полное сжигание топлива, отсутствие недожога в отходах и отходы города желтые воды увозить. Вот, увозить в качестве сырья для строительной индустрии которую им придется развивать в любом случае, потому что у них будет избыток пара тепла, не выбрасывать же в воздух. Да, а в дальнейшем, если все будет нормально, то может быть и собственная строительная индустрия будет развиваться здесь. Меня как врача интересует, будет ли медицинская страховка у ваших сотрудников, будете ли вы не оплачивать их в утрату трудоспособности, больничные листы и так далее. Закон сурово на справедлив. Мы платим все налоги. и Извольте, пожалуйста, все, что наше законодательство требует, мы будем делать и исполнять сполна. Дополнительно, это уже второй вопрос, если вы хотите. Может быть, мы вот сейчас, например, когда отправляем на обследование наших сотрудников для работы на высоте и прочее, мы им говорим, платите сами и приносите квитанцию, когда начнете работать. Мы вам оплатим. Но. Да, а вот следующий вопрос. Два слова скажу, Валерий Владимирович. Заслуженный лидер Украины, кандидат в технических, экономических. экономических наук, бывший генеральный директор Донецк обл. бывший генеральный директор созданного им же крупнейшего предприятия, забыл, как сейчас его проводит господин Благодарюк, сын Рыцаря То з большим опитом з хорошим знання і хорошо про інші питання 37-ї сесії жовтоводської міської ради. Дивіться у наступних випусках програми Місто.